В Гилевской роще до 17 часов проходит фестиваль колокольного звона. Место символичное. До революции на этой территории располагался завод, где отливали колокола. Жители и гости города окунулись в атмосферу купеческой Тюмени. Гилевские колокола привезли со всей России, большую часть из Новосибирска. Там сейчас изучают историю династии Гилевых. Есть центр колокольного искусства. Сегодня любой желающий может попробовать себя в качестве звонаря. Перед вами Благовестник. Он в 1945 году играл оперу «Иван Сусанин» в оперном театре Новосибирска. Оперный театр подарил Сибирскому центру колокольного искусства этот колокол в коллекцию. Это Гилев 904 года. Ну, у него треснута губа, вот, но он не потерял голос свой. У него голос звучит полноценно, полнокровно. Послушайте. В этом году отпуск совпал с Днем города Тюмени. Мы вообще жители Сургута. И да, здесь в гостях. И поэтому прям воодушевлены историей. Я сама учитель истории. Вы знаете, там есть маленький колокол, он даже без языка. Он 1820 года литья. Вот больше всего, наверное, он впечатлил.